Дэн Тюнинг в комментариях написал, что при таком зазоре поршневая будет дубасить в любом случае. Мотивация у меня исчезла, в гараж я не приходил 3 дня, потому что надеялся хоть разок вообще-то прокатиться. Но, тем не менее, Кент продолжает настаивать на том, чтобы я собирал двигатель и показал всем, как он работает. И поэтому я думаю, что у него есть какой-то козырь в рукаве. И есть шанс, что на этом можно будет прокатиться. Поэтому я все-таки вернулся и решил собирать дальше. Здесь, конечно, за 3 дня все засохло, поэтому опрыскал моющим средством их снова. Кстати, вот у меня есть микрометр 25-50. 50-75, к сожалению, нету. И в нем есть калибр. И вот, смотрите, на нуле. И вот вам точность моего китайского штангеля. Сотка в сотку. Свел 0. Ради того, чтобы пуск все-таки произошел в этой серии, оставлю приведение проводки в порядок на следующей серии. Поэтому пока все-таки ставим советскую катушку подручными средствами. Некоторый порядок в проводке все-таки наводится сам по себе, независимо от того, хочу я этого или нет. Ну, в ходе подключения просто. Как же это надо будет потом отключать, правильно? Как говорят, на Юпитере в коленвалах шпоночные пазы прорезаны не точно в полярном отношении. И поэтому на симметричной бабочке, на симметричной шторке получается неравномерное опережение зажигания. Но, учитывая то, что все равно все буду заново разбирать, не вижу смысла сейчас подгонять эту шторку под оба цилиндра. А сейчас просто по одному цилиндру отрегулирую, приблизительно, причем не точно. Ну, просто чтобы запустить. Вы знаете, что-то мне, похоже, попались какие-то небракованные коленвалы с правильными шпонками, потому что у меня на обоих цилиндрах совпадает этот момент потухания лампочки на верхней мертвой точке. Ну ладно, будем считать, что мне в очередной раз повезло здесь. Больше, чем остальным. «25 к 1 на обкатку». Хотя кого я пытаюсь тешить обкаткой?
Я не ожидаю, что он сейчас быстро заведется, потому что я налил много масла в подшипники, когда собирал, да и намазал много на стенки цилиндров. Поэтому, скорее всего, он еще прежде чем завестись, пару раз забросает свечи. Пока подключил только ручку газа и обогатитель. Рычаги даже пока не поставил. И, кстати, были правы те, кто говорил, что без подключенного генератора лампа не горит. Кстати, никогда не пользуюсь этой штукой. Это самая настоящая мерзость вонючая. Бензин только тут разливать. Для запуска существует вот эта штука. Ну, начать надо с того, чтобы прокачать смесь. Обогатитель на полную. Ну, теперь можно пробовать. Почти сразу завелся. Но, к сожалению, уже неутешительные звуки слышу. Предпочитаю его слушать с этой стороны приятнее. Оба цилиндра работают нормально, достаточно равномерно, но только стучат. Причем именно не звенят, а стучат. Не звенят они, потому что смещение пальца в сторону впуска, а не в сторону выпуска, как на ранних Юпитерах, которые не звенели. Ну вот я его довольно-таки прилично нагрел. У меня, к сожалению, нет так вот прям вот градусника, чтобы его замерить электронного, ну или пирометра. Но я дальше боюсь его греть, потому что может прихватить. Надо обкатывать на какой-то скорости, чтобы обдувалось. Ну, либо хотя бы установить электронный термометр. Вот. Но я Юпитер брал не из-за этого, а вот из-за этого. Именно из-за звука. Именно Юпитер, а не планету. Просто звук нравится. Кстати, звук этот, в отличие от типичного звона, который звонит именно под нагрузкой, этот звук, наоборот, под нагрузкой пропадает. В общем, думаю, прокатиться на нем я все-таки решусь. Но не поеду дальше, чем там, откуда я его могу на руках прикатить. А у меня сейчас какие есть варианты? Первое. Сделает, как советует Dentuning, найти другие цилиндры. В принципе, у меня есть, но хорошая пара имеет на одном из цилиндров побитые ребра. Ну как побитые? Мятые. Их можно попробовать выпрямить. И расточить их под эти поршни уже с нормальным зазором и с нормальным хоном. Второе. Попробовать все-таки поэкспериментировать с теми поршнями, которые представляются продавцами как советские. И просто-напросто пересверлить у них, перенести с топора наоборот, развернуть и поставить их обратной стороной. То есть я все равно считаю эксперимент положительным, потому что главного, я даже более того я скажу, он очень положительный. Это очень хорошо, что так получилось.
Потому что я теперь точно знаю, что даже при огромном зазоре, при котором юбки поршней стучат, Юпитер может не звенеть, если у него смещение пальца в сторону впуска. Он может стучать, но не звенеть. И это очень ценный опыт. Так что, Кент, спасибо тебе большое. В общем так, многие блогеры делают свою блогерскую карьеру на негативе, то есть на разоблачениях кого-либо и чего-либо. И действительно, эти видосы про плохие поршни приносят гораздо больше просмотров, раза в 2, чем обычно. Но, если честно, это одно из тех правил успешных блогеров, с которыми я не согласен и обычно не выполняю. И поэтому больше не будет. Забудем про Кента, забудем про эти поршни. Дальше у меня будет просто поиск нормального решения. И все. Этот опыт был полезен во всех отношениях. И я могу сказать, что дальше я буду стараться со всеми поставщиками заранее на берегу договариваться о том, как будем решать какие-то проблемы за кадром в случае их возникновения. Хотя до этого у меня был только в основном положительный опыт. То есть мне замечательно Саня Сиваков сделал головки, я очень доволен. Евгений Карпов мне отреставрировал коромысло, просто идеально, я полностью доволен. Также сапун Саня Сиваков отлично, на 100%. Он так там идеально подходит. Для вилки втулки мне также вытащил Саня Сиваков. Я на 100% этим доволен. Да, была небольшая сечка там со ступицей, но, опять-таки, там человек оказался ответственен, и он мне сразу же вернул деньги, я ему отправил ступицу обратно. И я его имя не назову в эфире, потому что ответственность за свою работу – это не обязательно всегда идеальное качество. Это умение решить вопрос честно после этого с заказчиком. И единственная причина, почему я вообще упомянул эту ступицу, которая мне не понравилась в эфире, это потому что уж очень долго протянулась резина, и просто мне деваться некуда было. Вы требовали прогресса по колесам. Так или иначе, пуск, в общем-то, скрасил мое настроение, появилось больше мотивации. Думаю, что буду завершать сборку мотоцикла. Потом отдельно сниму цилиндры совершенно спокойно, не разбирая остальное. Ну и буду искать какого-то там позднего ремонта советские поршни, буду обмерять. И, в принципе, я, конечно, не могу замерить свойства материала, но при условии, если в них окажется нормальная геометрия изначально, то можно будет косвенно судить о том, что они сделаны из нормального материала. И под них можно будет расточить вот эти цилиндры, а параллельно попробовать другие цилиндры, которые сейчас номинальные, поправить у них там ребра и расточить под эти поршни. И посмотреть, что будет. Тоже интересно. Ну а на советских перенесу стопора, разверну и поставлю обратной стороной, чтобы было смещение пальцев в тихую сторону. В общем, все, что не делается, все к лучшему. И я доволен результатами эксперимента. Он мне доказал, так сказать, самое главное, что если сделать смещение пальцев в сторону впуска, то звона не будет. Спасибо всем, спасибо Кенту, извини, что так получилось, я, честное слово, не хотел. Я думаю, что все извлекли из этого очень полезный опыт.